павлин со своими, так сказать, телохранителями. Нет еще. У меня не хватает фольги для крыши. Это же не конец света. В этом году на один или два креста. Подстанций намного больше. Вот бы их все запустить. У меня такое чувство, как будто из меня высосали всю жизнь. Тебе не нравится дождь? Мой брат погиб в такой же день. Не знала, что у тебя был брат. Был. Шел дождь. Он не заметил толпу зараженных у себя на пути. И его разорвали. А что насчет овощей? Все чаще и чаще. Они будут покупать и продавать кристаллы. Что тебе не нравится? Серо и мрачно. Хочется сесть и заплакать. Луан? Луан, слышишь? Луан. Надо осмотреться. А потом вдруг все. Здания, рекламные щиты, фонари. Привет, я ищу Луан. Не знаешь, где она? Только была здесь. Бу. Шею не свернул? Славно. Это он? Гаджи, о котором ты говорила? Даниор, я много о тебе слышал. Да? Хорошего или плохого? Иногда слишком хорошего, Гаджо. Но я вижу, Луан ты по душе.
Если ты тронешь ее пальцем, сделаешь ей больно, маленький засранец, я найду тебя, прирежу и скормлю твой труп зараженным. Даниар, заткнись, идиот! Я ему не доверяю. Он чужак. От них одни неприятности. Боже, ты что, ревнуешь, Даниар? Мы не были вместе, понял? Расслабься. О чем ты говоришь? Что друзья Луан мои друзья. Даниар говорит, что для подачи электроэнергии нужно включить другие подстанции. Электростанция работает, но вот кабели уже никакие. А трофеи маскулара не инструиты. Мышцам нужна тренировка. Пойдем, комната Фрэнка вон там. Сначала разберемся, зачем Вальц вообще включил свет. Рад встрече, Гаджо. Будь осторожнее. Тебе разве не пора идти? Мы идем? Еще о Фрэнке. Видишь этих людей? В любом другом месте они вцепились бы друг другу в глотки, но они здесь. Здесь они ведут себя собранно и спокойно. Из-за Фрэнка. Он был ночным бегуном, и его уважают. Здесь все ему обязаны. Включая меня. Если бы не он, я была бы не здесь. А где бы ты была? В темной зоне, Кусакой. Или в притоне, обдолбанный. Фрэнк поможет нам. Ты тоже можешь на него рассчитывать. Поверь. Готов? Вперед. Ты меня не наебешь, Рейвик. Фрэнк! Они перебили нас. Одного за другим, как ебаных кроликов. Фрэнк? Фрэнк, это я! Проснись! Ты какого хуя тут делаешь? Мешаешь мне поговорить с... Рейвик давно умер, Фрэнк. Соберись. У тебя гость. И кто это? Королева ебучей Англии? Я что, должен раскланяться? Это Эйден. У него есть ключ доступа в ВГМ. Это им Вальц включил электричество в городе. Рабочий ключ ВГМ? Пиздишь. Покажи ему. Где взял? У одного из людей Вальца. Значит, ты человек Вальца? Полегче, Фрэнк. Он на нашей стороне. Мы думаем, что на нем есть данные об экспериментах в больнице. А, так ты еще надеешься узнать, почему Вальц испоганил тебе детство? Ладно, я скажу тебе. Готово? Потому что он сраный псих, ёбнутый на всю башку. Это твой святой Грааль и ковчег завета в одном флаконе. Довольно? Эйден, да? Теперь вам с Луан лучше съебать отсюда нахер. Я должен подумать о более важных делах. У нас бы все получилось, если бы этот мудак пришел к телецентру. Ты был прав, Рейвик. Сраный предатель. Без него мы были как дети, вышедшие с рогатками на танки. Мы не закончили, Фрэнк. В нем информация о том, кого я ищу. Надо как-то ее прочесть. Это сраный ключ, а не дневник. Им можно открывать двери, включать электричество. Но сам по себе он бесполезен. Его нужно куда-то вставить. Я бы сказал, куда тебе его вставить, но лучше свали. У меня от тебя башка трещит. Рейвик. Ах ты ублюдок. Почему ты пошел на это задание? Все пошло не так. Столько людей. Столько замечательных людей. Луан говорит, только ты сможешь помочь. Луан что только не несет. И знаешь что? В основном всякую хуйню. Она наркоманка, которую я подобрал на улице. Ясно? Не веришь мне, ее спроси. Она сама тебе все расскажет. Толку-то от попадания на этот этаж. Мы были в куче дерьма. Ничего не вышло. Может, эта башня никогда не была и не будет захвачена, понимаешь?
Мы все, блядь, сыграем в ящик, и тогда будет круто. И ты тоже заткнешься. Я не для того проделал весь путь, чтобы ты вот так меня отшил, Фрэнк. Ты проделал весь путь, чтобы поговорить со мной? Ну, папам-парапам. Поздравляю. Ты еще больше неудачник, чем я. А теперь съебись уже отсюда. Видишь, Рейвик, он способен раздражать меня почти так же, как ты. Заткнись! Тебе слова не давали! Блядь, Рейвик! Перестань извиняться за этого предателя и отрицать итог! Фрэнк, чтоб тебя! Вернись! Отъебись, малыш. И раз уж съебываешь, захвати с собой Лаан. Все, я закончил. Луан, мы здесь закончили. Пошли. С этим ключом Вальц врубил электричество впервые за 15 лет. И не думаю, что он это сделал по доброте душевной. И тебе похеру? Фрэнк, соберись! Ты был легендой, командиром, блядь, ночных бегунов. Ты вообще это помнишь? Тот Фрэнк умер, Лаан. Он погиб с другими у телецентра. Нахера Вальцу включать электричество? Не спрашивай, я не знаю. Но если ты ищешь базу данных ВГМ, тебе нужен терминал, чтобы получить к ней доступ. Дело в том, что я не знаю, где его искать. А те, о которых я знал, наверняка не работают. Но хорошая новость заключается в том, что, наверное, скоро мы все умрем. Будем. А теперь съебитесь из моей квартиры. Чертов алкаш. Ты слышал? Твою мать, что-то случилось. Посмотришь? Я тебя прикрою. Всем подразделениям. Ренегаты в Централ Луп. Повторяю. Ренегаты в центре. Окружают рыбий глаз. Кто-нибудь слышит? Прием. Выходите, крысы, вылезайте! Или мы сожжем эту станую халупу! Один ушел. Это один из выживших. Блядь! Блядь! Верхний этаж у сцены! Они так и лезут! Они пушку поставили на здание. На востоке. Разберись с ней. Еще одно попадание, и рыбьему глазу конец.
Пронесло. Эйден, тут еще ренегаты внизу. Эйден, там пушка на крыше на западе. Разберись с ней. Давай. Блядь, еще одна пушка на юге. Они хотят взорвать рыбий глаз. Таких, как Луан, и двоя. Блядь, еще одна пушка на юге. Они хотят взорвать рыбий глаз. Я тебя не боюсь. Попались. Козлы. Отрубите ему башку и заберите ключ! Готово. Они уже внутри. У них Фрэнк. Забаррикадировались. Мне не пройти. Сука.
Уже иду. На счет 3. 1, 2. Отпусти его! Дернешься, он труп! Отпусти его! Эйден, береги! Все в порядке? Проверьте, есть ли раненые, и позовите медиков. И убедитесь, что в округе не осталось ни одного ренегата. Да, командир. Ты в порядке? Джек Ну Мэтт, что, Фрэнк, ты как? я все видел. Как тебя зовут? Эйден. Если бы не ты, погибло бы куда больше. Давайте, парни, обыщите район. Сэр, у меня вопрос. Мы ищем базу данных ВГМ. Почти все их устройства не работают уже много лет. Зачем вам эта база данных? С вашим опытом в городе вы должны все знать об объектах ВГМ. Нам с Эйденом нужно найти эти данные. Поможете? Лоан, это твой друг? Эйден? Вроде того. Никогда тебя не слышал, Эйден. Откуда ты? Я пилигрим. Я пришел из-за стен. Значит, ты многое повидал. Наверное, бывал и в Старом Велидоре, да? Что вы хотите знать? В последнее время там все сложно. Мы потеряли командира. А базарцы пытались отрубить нам электричество. Говорят, что большую часть наших людей перебили. Или зараженные, или жители базара. У меня также нет связи с отрядом нового командира Айтера. Знаешь о них что-нибудь? Мы нашли Вальса, но он одолел нас и сбежал. Что? Где? В туннелях у автозавода. Вальц разбил отряд Айтера. Я едва смог улизнуть. Я не должен был их бросать. Нужно выяснить, что происходит. Что касается оборудования ВГМ, поговори с лейтенантом Роу. Если что-то еще и работает, он об этом знает. Его взвод охраняет остров Калверт и район Нью-Даун-парка. Но из-за нападения мясника мы вырубили рации. Так что придется отправиться к нему. Передайте ему вот это. Что это? Приказ для него и других отрядов. Пошли, парни, уходим. Давай наружу. Поговорим. С какой стати? Эйден! Где ты научился так драться? Где? Когда был пилигримом. Выбора не было. Во время странствий, да? Ты когда-нибудь задумывался, как они сделали нас такими? Сильными? Скорее, ебанутыми. Ну да, ебанутыми и сильными. Может, выясню, когда найду Мию. Что дальше? Роу может знать, как получить доступ к этой чертовой базе данных. Вот, отнеси ему этот приказ. Только не потеряй, или Джек спустит с меня шкуру. А ты что? Я присоединюсь, но сначала мне нужно к Фрэнку. Ты его видел. Он еле держится. Что насчет этого Роу? Знаешь его? Роу? Слишком хорошо знаю. Он отличный командир. И ебанутый. Почему-то многие говорят, что мы с ним похожи. Однажды Джек отправил его взвод в место, которое оказалось темной зоной. Люди запаниковали, и, возможно, они бы не выбрались оттуда. Но Роу не растерялся. Он приказал всем отойти назад и начал стучать палкой по бочкам, привлекая этих уродов. Это был самоубийственный план. Но главное, это был план. Его бойцы снова смогли собраться. Если бы ночные бегуны еще существовали, Фрэнк точно бы его взял. Джек, командир. Доверяешь ему? Джек Мэтт? Умный мужик.
но немного самовлюбленный. О чем это ты? Ну, он всего лишь майор, но сам себя называет командующим. Но он рассказал нам, где Роу, и дал шанс найти терминал ВГМ. А на остальное плевать. Значит, от Фрэнка особой помощи мне можно не ждать. Ты не знаешь, о чем говоришь. Он был ночным бегуном. Хотя теперь, когда напьется, он даже не может правильно это сказать. А бегуны не пережиток истории? История повторяется. Во благо или во зло. Но легенды нет. Говори, что хочешь. Я верю, что когда время придет, если время придет, Фрэнк будет на высоте. Кто знает, может, он предложит и мне вступить в клуб. Окей. Хорошо. Начни с острова Калверт. У миротворцев там застава. Луан, знаешь, что в Старом Велидоре я вступил в конфликт с Айтером. Я взорвал ветряк миротворцев. Мы друг друга недолюбливаем. Боишься, они узнают, что ты сделал? Ты разве не слышал, что говорил Джек? Расслабься. Здесь никто не связан со Старым Велидором. А если такие и есть, к тому времени мы уже найдем то, что ищем. И будь на связи. Принято, партнер. На этот раз миротворцы порядок. Луан, я возле острова Калверт. Отлично. Я от Фрэнка тоже туда отправляюсь. Если узнаешь у Роу, где терминал, сообщи мне. Ты найдешь сестру, а я найду имена уродов для моего списка. И все будут довольны. Кроме твоих жертв. Им будет не до переживаний. Лейтенант Роу, у меня приказ от командира. Я не Роу. Он ушел со своим взводом в Нью-Даун-парк. Я лейтенант Грейди. Зашибись. Поиски продолжаются. О чем ты говоришь? Покажи приказ, сынок. Велено передать его лично Роу. А я Роу, когда Роу здесь нет. Это зовется субординацией. Давай. Какого черта? Командир сказал, почему нас отводят в центр? Он, знаете ли, ничего мне не объяснял. Я простой посыльный. Ладно, парни, собираемся. Нам приказали отступить. Возвращаемся на базу. Что? Мы бросаем эту заставу? Не задавай вопросы. Здесь ты не спрячешься за юбкой Мейер. Вы нас бросаете? Что нам делать? Мы беззащитны. Иди раздай оружие выжившим и уходим. Советую не жалеть для них оружия. Ренегат отправили в Рыбий Глаз целый отряд. Есть еще какие-нибудь гениальные идеи? Один вопрос. Где мне найти Роу? В Нью-Даун-парке. Но не уверен, что они добрались. Отнеси ему это, скажи, я уже занимаюсь. И лучше ты, чем я, дружище. Роу выйдет из себя, когда это прочтет. Я должен жизни спасти, а не свою потерять. Да, благодарю. Сволочи. У нас нет ни шанса. Мне очень жаль, но у нас приказ. Вы можете нас бросить. Если придут ренегаты, мы скоро погибнем. Луан, я иду в Нью-Даун-парк. Роу отправился туда. Никак не пойму, зачем ренегаты напали на Рыбий Глаз. У них есть свои лагеря, но мясник не нападал на Рыбий Глаз никогда. Даже он уважал ночных бегунов, но не представляю, что творится у него в голове. Мясник, расскажи мне о нем. Полковник. Он командует ренегатами. Это он приказал залить город химикатами. Тогда погибли мои родители. Мне жаль. Ха,
А мне нет. Отца я видела один раз в жизни. А мама только и умела, что надираться. Она меня бросила. Значит, так ты и попала к Вальцу? Примерно. А твои родители? Помнишь их? Нет. Я помню только больницу. Боль и огонь. Чувак, прямо-таки... Не трогай меня, пожалуйста! Я ищу лейтенанта Роу. Видел его? Кто ты? Зачем он тебе? У меня приказ от майора Мэтта. Лейтенант Грейди сказал, он здесь. Все хорошо. Где твой взвод и командир? Мы обустраивали лагерь, когда на нас напали ренегаты. Роу и другие, они убили нескольких. А потом побежали за отступающими. Ну а ты? Я не мог угнаться за ними и отстал. А затем на меня напала еще одна группа. Что они здесь делают? Ренегаты никогда не нападали на нас в центре. Ох, блядь. Эй, здесь еще пара крыс. Осторожно. Прячься. Идите к черту! Конечно, уже уходим. Да, джентльмены? Убьем его! Готовься! Слышали приказ? Ночной бегун! Эй, все чисто. Вылезай. Так, где Роу? Лагерь должен быть там, на крыше отеля. На перекрестке с Нилс-Драйв. Позади здания есть лебедка, ты можешь ей воспользоваться. Если они еще не вернулись на заставу, то найдешь их там. Спасибо. Если сможешь сам добраться до базы, иди. И не давай снова загнать себя в угол. Луан, я нашел Роу. Он в отеле на пересечении Ньювелс-Драйв и Верион. Поздравляю. Одна важная вещь перед встречей с Роу. Он пиздец какой вспыльчивый. Ага, Грейди уже предупредил. Пока у него есть сведения о базе данных ВГМ, пусть злится сколько влезет.
А ты Шепли? Посмотрим, как пройдет встреча. Увидимся там. Дерешь ему жопу. Я забью ему его. Пока мы от миротворца не пожалуем. Прикончим мудаков. Сюда, на помощь! Чуть не сдох. Спасибо. Как успехи? Нашел Роуз? Пока нет, но я наткнулся на ренегатов. Держись, я скоро буду. Шлюха ренегатская! Надерем жопы этим ренегатам. С этими разобрались. Проверьте, что с бойцами внизу. Есть, сэр, лейтенант, сэр. О ренегатах снаружи можно забыть. Ты их прикончил? Кто ты? Эйден, у меня приказ от Джека Мэтта. Хера себе. Ну давай глянем, что у нас тут за подарочек. Отступить? Сейчас? Это, блядь, шутка такая. Знаешь, скольких я потерял, чтобы закрепиться здесь? Нет, лейтенант, но у меня другие. 5. Лучших из лучших. Бортес убила больше тварей, чем весь отряд. Сьерра и малыш Рон сражались со мной еще до падения. Они отдали жизни за этот кусочек города. А что теперь? Я должен отступить? Слушай, я простой посыльный. Успокойся, поговорим. А я не спокоен. У меня полный, блядь, дзен. Я ходячая нирвана. А муж Бортес будет спокоен, если я брошу ее тело на этой богом забытой земле? Мать Сьерры и Браска будет спокойна, когда узнает, что ее дети умерли напрасно? Что я им скажу? Все это зря, потому что Мэтт прислал мне какую-то бумажку? Мы здесь воюем, а Мэтту ничего не стоит перечеркнуть все взмахом пера. Какая же это хуйня? Хочу получить доступ к базе данных ВГМ. Говорят, ты знаешь как.
Знаю. Но хули я теперь тебе должен это рассказывать? Я должен исполнять дебильный, но важный приказ. Убирайся. Господа, нужно собрать жетоны погибших. Это хуйня полная, но приказ есть приказ. Роу, подожди. Луан, тоже пришла меня позлить? Ты меня знаешь, Роу. Нам с Эйденом нужна база данных ВГМ. И ты нам поможешь. Будешь тянуть? Или решим все здесь и сейчас? Бля. Зачем вам база данных? Слышал, она хранилась на серверах в центре управления обсерватории, но это здание было разрушено во время химатаки. Обстрелы шли все время, будто мы блядские гуки какие-то. Все уничтожено. Ясно? Вообще все. Не верите? Сами проверьте. Господа, мы уходим. Что дальше? Дальше? А ты не слышал? Похоже, этой базы уже давно нет. Не раскрыть нам тайну нашего детства. Я снова займусь уродами из своего списка. А ты... Ты можешь остаться в центре. Может, Роу ошибается? Может, что-то все-таки осталось? Мясник сбросил химикаты. Это место груда токсичных отходов. Ты сдаешься? Ты глухой или тупой? Эти химические бомбы уничтожили там всех и вся. Ах, пустая трата времени. Фрэнк был прав. Я слишком наивна. Что нашло на этих ренегатов? Почему напали на закусочную? Откуда мне знать? Уильямс — чертов маньяк, мясник и убийца. Он убил половину города химической атакой, а теперь направил своих людей в центр. Сразу как Вальц включил свет. Вальц и этот псих связаны. Не удивлюсь, если они вместе все это придумали. Я пойду в обсерваторию. Значит, ты пойдешь один. Значит, разделяемся? Все хорошее заканчивается. Мясник и остальные из моего списка скоро тоже это поймут. Я продолжу их искать. И тебе не стоит здесь оставаться. Эйден, мне жаль, что ты не нашел свою сестру. Да, спасибо. Но Вальц остается. Он должен знать, что с ней. Сообщу тебе, если найду его. Удачи, Гаджо. Удачи, Луан. Удачи.